У понеділок 20 вересня міський голова Сергій Старун зустрівся з трудовим колективом компанії Сентравіс. Мова йшла про необхідність налагодження зв'язків між компанією та міською владою. А також працівників поінформували про стан справ в місті і перспективи розвитку Нікополя в найближчі роки. Хотя я сторонник того, что нужно развивать тот к о том, что какое-то время будет. Я постараюсь очень лаконично быть. Вот мы сейчас тут стоим, 9 месяцев вот этого года, Я давно говорил на протяжении всех лет, которые работают, и руководству завода, и собственникам, что давайте, если это интересно, мы готовы наладить такую систему отношений, цель которой будет только лишь обмен информацией. Я что-то знаю в масштабе, что я общаюсь с собственниками, что-то я знаю из разговоров значит, руководство. Но, наверное, каждый день я в цех не прихожу. Поэтому, конечно, я много могу не знаю. Поэтому вот с нашей стороны один интерес. А с вашей стороны, наверное, другой есть интерес. Мы тут можем друг другу помогать. Это внешне кирминский день. У нас, кстати, лидеров. Поэтому, наверное, вот в этом и значит, сказывается... Есть такая тема современная, это бессонная,